По вот тайму, если сказать, начало первого тайма было такое преимущество, мы начали вроде неплохо, я имею в виду контроль в середине поля, потом преимущество перешло на сторону со Спартака, и они создали пару неплохих моментов. И во втором тайме такая игра была, игра получилась равной, где-то с минуты 15 такая открытая игра пошла. Много брака в середине поля и много пространства в атаке имели что мы в атаке, что и команда соперников. Но ни мы, ни они не использовали это пространство это для того, чтобы реализовать те моменты, которые были, что и у нас, что и у соперников.